Пропаганда дословно переводится как «подлежащее распространению» от латинского «propego» – «распространяю». Пропаганда нужна для того, чтобы влиять на большинство. Элиты и власть во все времена использовали определенные каналы влияния на своих подданных, на своих граждан, на те или иные группы, на массового человека. Пропаганда была всегда, она была с начала первых человеческих сообществ. Власти и элитам всегда нужно что-то делать с большинством. Фридрих Великий говорил: просвещение не для всех, просвещение для ответственных групп, небольших групп людей. Как организовать управление? Что делать с большинством в ситуации, когда, например, большинство допущено до избирательных урн? У большинства нет ни интересов, ни знаний, им свойственны невежество, апатия и предрассудки, а также недостатки способности мыслить и действовать. Так сказал об общественном большинстве американский философ Уолтер Липман. Граждане только периодически отдают свои голоса ответственным мужчинам, а потом возвращаются к своему маленькому, обозримому частному миру. То есть для любой власти большинство опасно. Это спящий зверь, это пассивное, инертное, не могущее видеть, понимать сообщество людей. И с ними надо вести себя аккуратно, и их ментальное пространство должно быть наполнено грезами. И здесь Липман использует знаменитый платоновский миф о пещере. Большинство общества находится в пещере, где видит только отраженный от стен свет, попадающий через узкое отверстие. И миф о пещере, говорит Уолтер Липман, это миф о том, что философы должны оставлять граждан в пещере и усиливать их внимание именно к теням и подобиям, которые они видят из отраженного света на стене. И именно мир теней и подобий и есть мир тех людей, которых меньшинство должно держать в неведении, чтобы они принимали те или иные подобия иллюзий за свою реальность. И чтобы эту иллюзию поддержать, нужны мощные механизмы. Распространяются взгляды, идеи, факты, аргументы. Цель, например, позитивной пропаганды, конечно, воспитательная и информационная функции в обществе. Она осуществляется как бы в интересах тех, кому адресовано, и способствует социальной гармонии и согласию, воспитанию людей в соответствии со всеобщепринятыми ценностями. Ну а цель негативной пропаганды – разжигание социальной вражды, поиск врага, обострение противоречий в обществе, эскалация социальных конфликтов. Самое простое средство пропаганды – это листовка с напечатанным на ней изображением или текстом. Это, в общем, довольно сердитый, но трудоемкий способ вброса идей в массы, да и, в общем, уже устаревший. Граффити, написанные на стенах, это настенная живопись, она существует с самого начала человечества и работает до сих пор объективно. Например, андеграундный художник Бэнкси всегда поднимает острые социально-политические темы в своих работах. Массовые собрания на открытом воздухе в форме митингов, демонстраций и так далее служат как способом показать нас много, так и аудитории, перед которой можно вещать с трибуны. В некоторых случаях используется пропаганда из уст служителей культа, и это тоже старо как мир. Сходки, квартирники, клубы, съезды, где сторонники идей собираются вместе под крышей, пьют чай с печеньками и обсуждают насущные вопросы, дискутируют и приводят в этот круг новых потенциальных адептов. Конечно, социальные сети, блоги и мессенджеры, которые в значительной мере в последнее время заменили квартирники и сходки. Во времена, когда прослушивание радио было массовым, а точнее, наверное, сказать, когда радио только появилось, это был ключевой и очень эффективный канал пропаганды. Еще Геббельс сказал: если бы не радио, мы не пришли бы к власти так успешно. Литература, книги, журналы, статьи, блоги, в которых рассказывается, почему одна идея хорошая, а другая не очень, или те или иные идеи облачаются в привлекательные формы и контексты. Песни становятся народными гимнами, например, «Перемен» Цоя. Короткий, четкий, ясный, доходчивый лозунг и призыв. Без музыкального сопровождения лозунг сам по себе тоже инструмент пропаганды, например, украинское «Слава Украине, героям слава». Телевидение – общепризнанное, мощное средство промывки мозгов, которое, в общем, постепенно вытесняется новыми социальными медиа. Конечно, важно
не только осуществить пропагандистское сообщение, но и правильно выбрать форму для него. Пропаганда может быть унылой, сформулированной канцеляристскими терминами, кондовым языком, но может быть наполнена лозунгами, а может быть в форме острой сатиры, может быть привлекательной, интересной в современной форме, в комбинированных формах. Так или иначе, пропаганда — это атрибут государства, а вопрос только в ее количестве, умеренности и, главное, в смысловой нагрузке. Злом она становится, когда с ее помощью начинают продвигать дурные идеи и ценности. Взгляды на возможность борьбы с пропагандой разнятся. Одни считают, что просвещенное демократическое общество может быть невосприимчивым к пропаганде, другие считают, что любое общество подвержено пропаганде. В середине 20 века Джордж Оруэлл издал книги «Скотный двор» и «1984», которые стали мировыми бестселлерами. В них автор подробно раскрывает суть пропаганды. С тех пор написано много книг, проведены исследования, сформулированы теории, разработаны рекомендации, но пропаганда как была, так и осталась. Ее суть и возможности воздействия не меняются. Меняются лишь ее средства.